Алина, ты сделаешь, да? Кассу? Нет. А зачем? Ну, вообще, мне назначали встречу на сегодня здесь, в вашем банке. Как видит? Депозиты? Даже не знаю, как это называть. Позвонила компания финансовая, которая выйдет как с вами сотрудничает. Это не значит, что я, я должна с вами здесь встретиться. Фагор, что ли? С Михайловской? Сажитесь, паспорт какой-то есть. У -у -у. сказали, что можете мне предоставить здесь мои договора, которые я... Да. Можно паспорт, сейчас посмотрю, что здесь. еще действительно до 4 числа. Четвертого свадьба была. И да, месяц я должна поменять фамилию. Угу. Это что, Михаил Аскам, чего морок не упал там? Чего морок не упал там? Кто убить? Вот это вот Вова или как что это у нас такое? Я говорю, пика подалась. Три хочешь получить или просто? Час довольно С ним еще куча проблем. Не везде пускаемся. Карта была? Была карта. Потому что, в принципе, информации у меня нет, у меня есть только цифры. Скорее всего, вам предложили в переговорных нашем договоре сделать реструктуризацию якобы от нашего банка ну, на ФАКО, чтобы вы перевели деньги. М -м -м, ничего не предлагали, просто сказали к вам прийти, вы мне предоставите все мои документы по переуступке, по договорам, мои оригиналы договора, которые мне а нравятся... Что он номер, иди, иди. Вы думаете, половина людей хочет таких удушить? на самом деле информации договором в базе абсолютно ничего нет. Единственное, что мы можем сделать по некоторым кредитным договорам банка Михайловского, мы можем предоставить реструктуризацию, то это не по всем. Что это? Переоформление. То есть, по сути, мы вашу сумму задолженности отправляем на Михайловский или на Фагор, или на же. А вы берете кредит у нас, и платите какой-то нам. Вот так. Вот. вот, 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 вот потом, если вдруг что-то решится, я должна и тем, и тем, не дай бог, да? нам. выйти. что раз так с нами. И подписываемся. Предпочит... Ну, мне просто... Сейчас... Давайте я мне напишу куда-то. Или напишу. Люди платят А Я

ничего нет. Угу. Я не знаю, по каким критериям они отбирают, кому звонят и как бы кому делают картина нет, по поводу там, договоров, то есть реквизитов, счетов, абсолютно ничего нет. Там просто нет такой информации, информация, ну, это информация это, это банковская тайна, которая становится в банке Михайловский. Передавать нет. ее нельзя. Единственное, что передают, это идентификационный код и, то есть, и общая, общая информация, по сути. А номер договора? Вот это вот могут передавать? Нет. Нет. Вот так интересно, тогда как Фагор узнал мой номер договора? А которые оформлялись в банке Михайловске, они по сути были не от банка Михайловске, а от компании Погод, ну вот, там была прописана мелким шрифтом, потому что компания Погод тогда, Как оно могло быть прописано в договоре? Но, может быть, подписано в я, я, я абсолютно согласен. только, Например, у меня договор был подписан один в четвертом году, один летом пятого года. Mm -hmm. А фабурс была создана в декабре 2015 года. -го, у меня тоже кредиты раньше были взяты. Да, раньше, да. Да. Даже больше, бы сказал, Лицензию на финансовые услуги они получали в феврале 2016 -го года. Вот. Они не могли кредитовать никак? Они не могли никак кредитовать. Они не могли... Значит, все кредитные аппараты или, по сути, банк были переданы на компанию Фукова. Только так непосредственно вне зависимости от данного культуры, например, мы экране кредиту у доллар. Mm -hmm. Мы должны исполнить какие-то обязательства, часть наших кредитных договоров, то есть мы писали клиенту, то, что пришли но баланс не был. То есть есть такое. Mm -hmm. Вот так вот. Если а, банк Михайловский, по сути, брал кредит в компании Покор, то в залог он должен оставить часть каких-то договоров кредитов. Я не, я не знаю, как это происходит, но э, в этих нациях не знаю, честно говоря. Если по сути мы выдаем кредит, то есть мы можем выдавать кредит от банка по То есть по факту. Ну, если мы по... выдаем кредит от нашего банка, кредит гранит от нашего банка. У нас нет никаких групп. Разве только что НБУ мы только передаем ходить и все. То есть по факту, получается, вы э, предлагаете людям, чтобы люди... Э, что вы выдаете кредит? для того, чтобы люди, ну, сложно, чтобы эти деньги были по факту переведены в финансовую компанию в Да, что... вы у вас вы можете вообще предоставить какой-то договор на вот такой вот кредит с финансированием или договор с кредитом, то есть ну, вы заключаете который... договор с нашим банком, то есть. Ну, вы можете его предоставить, как бы, чтобы с ним можно было знакомиться. Ну, после принятие решения, после того, как идет принятие решения, я читаю пакет, ну, печатаю пакет документов, вы ознакомливаетесь. Если вы не подписываете, я убираю заявку. Все. Вот только так. Я не могу вас программу доставить. То есть... Вам мы оставляем. Вам. Что остается? То есть пакет документов вам мы оставляем кредитный договор с нашим банком и договор поручения о перечислении с факсимильной печатью о перечислении суммы а вот этой телефон, вот, не вот этой вот, которую вы нам должны, а, нужны, а вот пасы этой пасы. вот суммы пасы. на компанию Фагор за действующими реквизитами, которые есть нас в банке То есть это так настолько все размазано, неизвестно. То есть, говоря, вы сейчас говоря юридическим языком, а, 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 вы вообще можете предоставить вот, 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 то поручение, как в печатном виде? Ну, хотя бы в образец, там, без сумм, без... Я не могу предоставить образец, потому что у меня нет. Его программа. Ну, сформируйте его. Ну, не, могу, а после не после подписания, а после того, как я заведу базу данных, когда создам заявку, когда я создам заявку, Ну, так, может, так вот быть, нет. может быть, попробуем да. создать заявку, посмотрим, что там будет написано, в зависимости от того, ну, как бы какой-то будет текст. Ну, это займет минут 20, пока заведутся, все, уформят. Что ты мне предлагаешь, еще куда-то залезть? Не я не знаю, с кого уже хватило. А -а -а. Не, ну как бы пока ты не поставишь подпись, ничего же действительно не будет. Поэтому... А -а дальше можно завести, можно в принципе взять с юристами еще пообщаться. Поэтому что юристы скажут на этот пакет документов? Правильно? Подписание пакет документов не права вам передавать. В смысле без подписания? Без подписания у меня в программе пакет документов и я не передавать. А на ознакомление. Так подождите, вы каким образом клиент будет подписывать, не ознакомившись? здесь?